1 серпня у Слов'янську на лінію вийшли довгоочікувані тролейбуси, що курсують по маршруту номер 7 Завдяки допомозі хальківських фахівців роботи з відновлення пошкоджених ділянок велись значно швидше. Як відмічає директор комунального підприємства Слов'янське тролейбусне управління Сергій Іванченко, всі роботи були виконані за 10 днів. Ну, Процес відновлення проходив очень сложно, тому що очень много контактних. Проводов, контактные сети в целом были повреждены, практически где-то процентов 70%. Причем повреждения такие ну, серьезные, и помимо контактных проводов, и спецчасти печати контактной сети были повреждены. Поэтому большая благодарность. Это в первую очередь э, мэру города Харькова, который направил сюда бригаду во главе с директором департамента транспорта Дульфманом Сергеем Борисовичем, которая тремя бригадами и плюс наши две бригады в кратчайшие сроки восстановили контактные сети. Yeah. Со стороны городских властей особо благодарность хочется молить Татьяне Петровне, которая немало усилий приложила для того, чтобы движение восстановили. Ну, вообще объем работы этот предполагался более месяца, где-то полтора месяца. Мы за 10 дней эти работы выполнили. Дальше впоследствии будем еще дорабатывать, где-то в течение месяца, может чуть больше, для того, но это уже будет без остановки движения, для того, чтобы вернуть сети в то состояние, которое было до начала военных действий. Ну, по контактным сетям проблемы это запасных частей, запасных частей контактной сети. Здесь тоже стоит отметить и поблагодарить Киев который направил безвозмездно в наш адрес спецчасти. Это стрелки, это пересечения, то есть они дорогостоящие, которые мы будем производить замену, это по ночам или без остановки движения, будем производить замену этих спецчастей. Запуск другого маршруту зависит от стану дорожного полотна, який днями буде и і протягом тижня данное питання буде вирішено. Второй маршрут пока сегодня не работает, но ну, завтра мы запланировали и мы будем выезжать на линию. Это связано с тем, что там дорожное покрытие нужно определиться. Сейчас мы этот вопрос, я думаю, решим. Небольшой провал, чтобы дадут нам разрешение ездить там именно по дорожному покрытию. Но ну, мы планируем ехать завтра и на второй маршрут. И в течение недели в настоящее время у нас 5 троллейбусов работает на линии, работают инструктора. По нашим нормативным документам должны пройти стажировку водители, если у них в работе 2 месяца. Это водители второго, третьего класса. Вот сегодня они стажируются. С каждым днем мы будем троллейбусов добавлять. Думаю, в течение недели мы выйдем на тот выпуск подвижного состава на линии, который был до военного времени. Поява троллейбусов у вызвала ажиотаж. Працівники управління відмітили, що відновлення рух особый радость вызвала у пенсионеров. Это как у вас настроение в первый день запуска троллейбуса? Очень хорошее настроение, слава богу. Что, ну мы пенсионеры нам для этого. Едут. У вас есть какие-то пожелания для работников троллейбусного управления? Почаще троллейбусы побольше <laughs> и не ломались так все хорошо. Ну, вы довольны обслуживанием, да? Да. У нас нормально сюда обслуживание, хорошие кондуктора. Сергей Иванченко подкреслил, что противники вышли на работу в хорошем настроении и готовы продуктивно выполнять свои обязанности. Ну, сотрудники два месяца не работали, поэтому практически коллектив на 99% сохранился. Некоторые не приехали, человека 4, если быть точным, не, значит, не вернулись на Наше предприятие. А так э, все приступили к работе. Даже еще троллейбусы не выезжали, на выжианали. Приходили водители, кондуктора занимались там мойкой. троллейбуса, уборкой территории у нас э, сильно тоже пострадало здание. Стекла выбиты были, то есть убирали все ну, с хорошим настроением. Что значит рабочее место есть, работать могут, работать хотят. Коллектив очень хороший, поэтому с радостью приступили к работе. Скажите, пожалуйста, как у вас прошел первый рабочий день? Отлично. Хорошо. Хорошее настроение. Большой ажиотаж, много людей. Не очень, так, в среднем. Довольные, все улыбаются, все, довольны, все радуются, да. все, все нормально. Улыбаются, все все рады, что выехали. С какими трудностями вот сегодня вы столкнулись после такого большого перерыва? Не, никаких не было. не было. Все нормально. Все. В принципе, вы плавно вошли в работу, как. Но, но, да, все, сели и поехали. На жаль, не проходить без крадіжок. Останнім часом збільшилась кількість випадків пропажі контактного кабелю, що значно перешкоджає повноцінній роботі. Ну, пользуясь случаем, хочу обратиться в первую очередь всем жителям города по двум вопросам. Первый вопрос: если будут пользоваться нашими услугами, в обязательном порядке оплачивать проезд и брать у кондукторов талончики, то есть не отказываться от талончиков, не провоцировать кондукторов, чтобы вся выручка от реализации проездных талонов, проездных и талонов, шла в кассу предприятия. И второй такой момент уже пользуясь случаем хочу обратиться жителям города: у нас очень много было похищено контактного провода. Работники мы мы дали заявление в городской отдел внутренних дел. И буквально позавчера работниками милиции были пойманы жители нашего города, которые пытались похитить контактный провод. Вот, уже срезали, все, и работники милиции поймали, сейчас идет следствие, мы документы необходимые готовим. Поэтому я хочу обратиться к всем жителям города, если видят, кто где-то э, там грежет или лестницу, ставит э, контактным проводам, пытается их срезать, просьба сообщать в милицию или нам по телефону 39946. Это телефон работает круглосуточно. Вот, мы сами выедем туда и для предотвращения вызовем работников милиции. Ну, это все для наших людей сделано, для того, чтобы это социальный э, вид транспорта. Хотелось бы, чтобы на этом виде транспорта ну, ездили и чтобы было все сохранено, то, которое было в начальном до, военного, э, до военных действий. Большая просьба. Если увидят, то, чтобы сообщали по телефону.